Устанавливаем откос из гипсокартона. Предварительно нарезаем нужный элемент и зачищаем торцевой элемент гидроизоляцией. Наносим специальный клей Knauf Pearl Fix для того, чтобы монтировать откос. На гипсокартон необходимо нанести полностью вот такой вот слой клея. Далее ждем, пока наш откос полностью высохнет, и все пространство запениваем пеной для того, чтобы получить хороший шум и теплоизоляцию. И по итогу вы получаете надежный качественный откос, который вам не будет приносить никаких проблем.